Більшість озброєння, яке Сполучені Штати планують надати Україні у складі нового пакета військової допомоги, уже завезена на склади в Польщі та Німеччині. Про це пише CNN із посиланням на неназване джерело сполучених штатів, яке знайоме з наданням Україні військової допомоги. Да що ж тут ділиться, за словами співрозмовника видання першим в Україну відправлять артилерійські боєприпаси. Однак, через величезну кількість озброєння їхня доставка буде логістично складною. І займе якийсь час, тобто відразу зруйнувати перевагу Росії у кількості снарядів на полі бою буде неможливо, але згодом це станеться. Пише CNN. Нагадаємо, що речник американської міноборони генерал Патрік Райдер перед голосуванням в палаті представників за виділення Україні пакету допомоги заявив, що Пентагон готовий миттєво відреагувати і надати Україні відповідне озброєння, тільки но віддадуть наказ, і без привлечення, день 20 двадцятого. апреля накануне можно назвать историческим днем не только для Украины, не только для Соединенных Штатов, но и для всего цивилизованного мира. Как говорили герои одного из французских исторических боевиков 50-х годов, что самое главное, при, если оказался при историческом событии, самое главное – выжить. Так вот, именно этот вопрос выживания, причем не только Украины, но и всего цивилизованного мира, был поставлен на карту когда Нижняя палата Американского Конгресса на долгих 7 месяцев отложила вопрос принятия военной помощи Украине, Израилю, Тайваню и другим союзникам. И только исключительная ситуация, речь идет не только о внешнем давлении, оно было огромным на республиканцев в нижней палате Конгресса, а также спикера Майка Джонсона. Собственно говоря, осознание критичности, важности момента, которое пришло к Майку Джонсону, явилось той последней соломинкой, которая, собственно говоря, сломала спину верблюда, если использовать американский и английский вариант пословицы ⁇ последняя капля ⁇ Мы никогда, наверное, так и не узнаем всех подводных течений и всех причин, которые подвигили в конечном итоге противившегося этому решению спикера Нижней палаты Конгресса Джонсона, но основные причины, по которым он все же принял решение стать на сторону добра, абсолютно очевидны, и решающим здесь стал его визит в резиденцию во Флориде, резиденцию Мара Лаго бывшего президента США Дональда Трампа, который в день голосования не сделал никаких антиукраинских заявлений. Он воздержался от традиционной для себя риторики. И, собственно говоря, это и продемонстрировало, с одной стороны, раскол в Республиканской партии, поскольку половина партии поддержала этот законопроект, вторая этого не сделала. Ну и, главное, Трамписты в Конгрессе выступили с э, острой критикой данного решения. Ну и, собственно говоря, апофеозом принятия пакета помощи Украины стала Марджори Тейлор-Грин американская конгрессвумен, ярая трампистка, которую критикуют, в том числе за ее абсурдную позицию, граничащую часто с безумием, в момент, когда конгрессмены вытащили украинские флажки и стали ими размахивать. В знак принятия этого законопроекта Марджори Тейлор Грин вышла с вот таким жестом, и она стояла, по центру э, зала и показывала своим коллегам демократам и республиканцам, дескать рано радуйтесь. Ну, собственно говоря, решение уже сейчас находится в руках Америка, американского Сената, о чем заявил Чак Шумер, лидер. Большинства в верхней палате Конгресса уже во вторник, самым первым пунктом повестки Сенат США рассмотрит законопроект, который был принят Нижней палатой Конгресса, а президент Байден уже пообещал его немедленно подписать. Что самое главное в том, что 312 голосов против 112 это подавляющее большинство проголосовали, один воздержался. Выделение практически 61 миллиарда долларов на поддержку Украины. Кроме этого, также были приняты отдельные пакеты помощи Израилю, Тайваню. Еще отдельным законопроектом был запрещен ТикТок на территории Соединенных Штатов до момента, пока материнская китайская компания не согласится продать его американским собственникам. Но еще одно важнейшее решение, которое осталось в тени главной новости, выделение пакета помощи Украине, это решение американского конгресса разморозить золотовалютное резервы России, которые оказались заморожены в США. Речь идет о незначительной сумме в 6 миллиардов долларов, которую Центробанк России продолжал держать в США перед самым началом вторжения в Украину. Этих денег Россия точно не увидит. И это прецедентное решение, это сигнал Европе, о том, что она может конфисковать. Вот основные деньги как раз таки путинского режима находятся не в Америке. Они находятся в старой Европе. Более 200 миллиардов долларов заморожено там. И это сигнал. То есть все ждали, правительства европейские того, когда наконец американцы примут соответствующее решение Все ждали. Смотрели на Америку. Америка наконец решение приняла. Сумма небольшая, еще раз повторю, 6 миллиардов. Но прецедентное решение позволит теперь эти самые конфи... замороженные, они заморожены, больше всего в Бельгии этих денег находится, позволит теперь их перечислить в фонд помощи Украине. Основная часть суммы пока на данный момент зависла в Европе. Власти Европейского союза уже заявили о том, что собираются запустить механизм по изъятию прибыли, попавшей под санкцию российских резервов. А теперь речь уже пойдет, дойдет и до самих активов. Об этом сообщает американский телеканал CNBC. Решение выделить Украине военную помощь речь идет в первую очередь. О сумме около 60 миллиардов 14 из них будет направлено на прямую закупку вооружения для ЗСУ, в том числе дальнобойных ракет АТАКАМС дальностью действия свыше 300 километров. И Конгресс напрямую обратился к Байдену с требованием передать их 13 миллиардов пойдет на пополнение складов Пентагона, 7 миллиардов на военные операции США в регионе и. Около 12 миллиардов это в экономическая поддержка Киева в данный момент. Кроме этого, также Соединенные Штаты заявили о необходимости отправить дополнительных военных советников в Украину. О каком количестве речь не идет, вопрос секретный. Об этом заявил официальный представитель Пентагона Патрик Райдер. Они заявили о том, что советники будут выполнять консультативные и вспомогательные функции, а руководить им будет глава американского посольства. Посол США в Киеве будет заниматься. Сообщается о том, что, скорее всего, дополнительный контингент военных советников будет следить за логистикой, поставками вооружений из Соединенных Штатов. Также они будут помогать украинским военным в обслуживании американской военной техники, разворачивать ее, поскольку в Пентагоне ожидают интенсификации военных действий в Украине уже ближайшим летом. Из-за соображений безопасности не сообщается то, куда они будут отправлены, в каком количестве. Тем не менее, издание «Политика» утверждает, что уже количество первой миссии дополнительно утверждено. Речь идет как минимум о 60 американских военных советников. Сразу скажу, забегая наперед, воевать, принимать непосредственное участие в на военных действиях в Украине они не будут.